Все вместе, как утро, которое было... А когда это было? Накануне. Да, Маша Калинина со своим будильником отправилась в гости к Ольге Сергеевне Степановой. Вот, что и на есть самым ранним утром. Давайте посмотрим, как это было. Как просыпается сотрудник антимонопольного комитета. Привет, с вами репортаж с будильником. Моя фамилия Калинина. Сейчас мы отправляемся будить семью сотрудника управления по антимонопольной политике Ольги Сергеевны Степановой. Доброе утро! Нужно признаться, что до семьи Степановых мы добрались с небольшим опозданием, так что к нашему приходу будить было особенно некого. Он уже встал. Хитруша. А вообще, на каждого в семье Ольги Сергеевны имеется своя методика растворения снов. Сама она предпочитает просыпаться под радиотаймер, а сына Олежку будет при помощи персонального компьютера. Вот потихонечку включаем свет, потихонечку включаем музыку. После этого открываются глазки вот так вот. Хитрые. Есть здесь еще и совершенно альтернативная лохматая система побудки в лице четверолапого Тёмы. Когда его самого разбудишь, он потом такой замечательный будильник. Дальше идет раскладывание вещей в порядке их надевания на себя. Не дай бог, что-нибудь перепутается. Да? Все, вот здесь все готово теперь. Следующий этап. Пока ребенок одевается, доваривается каша. Эту замечательную собаку мы специально ездили в Пионерский поселок 3 года назад. Специально по газетке из рук в руки. Купили там за 5 рублей. Вот, отвлекли. Вот. И об этом мы говорим. А мы не замечаем. Мы не раздражаемся. Абсолютно держим себя в руках. Вот она, утренняя. Вот она, да, вот она. Ничего страшного. Которая в данный момент ты должна поднять. Настроение на весь рабочий день. Несмотря на то, что в родном управлении у Ольги Сергеевны в этот день намечено аж 8 проверок, первым в списке дел на сегодня будет визит к Олежкиным учителям. И если бы не это ответственное мероприятие, вписанное в дневник сына, в личное пользование Ольги Сергеевны высвободилось бы еще 10 минут. Утро действительно было для вас добрым, да? Да. Похоже. Ну все, счастливого вам дня тогда. Спасибо. Счастливо. До свидания. Где, когда и как просыпаются самые уважаемые люди нашего города, смотрите в «Новом утре» в репортаже с будильником.